вы понимали, что здесь происходит, я поднялся вон оттуда. Вы только посмотрите, что здесь происходит. Я до него добрался. Представьте, это мощный горный поток высотой 18 метров на огромной скорости. Просто в скалах здесь бежит. Это просто нереальное зрелище. Вот мы сейчас первые, кто смог его заснять. Этого водопада нет, даже фотографии его нет. Никому еще это не удавалось. Посмотрите, что происходит. Я спустился немного ниже. Сейчас я постараюсь подойти прямо под водопад практически. Для того, чтобы было видно, куда он падает. Здесь очень сильный ветер. И каплями воды буквально захлестывает. Тяжело даже дышать, потому что дыхание перехватывает. По официальным данным, высота этого водопада составляет 18 метров. Но мы с вами сейчас видим примерно половину от него. Честно сказать, я не верю, что он 18 метров. Мне кажется, он гораздо больше. И вот этот огромный бурлящий поток просто срывается вниз. Здесь очень сильный ветер. Вот он попадает туда, откуда мы с вами поднимались. Очень сложно передать словами, что здесь происходит. Ребят, ну это просто нереально. Здесь настолько шумно, что приходится кричать, чтобы было что-то слышно. Просто огромный поток воды срывается вниз по скалам.